Москве пытались убить Геннадия Девятого, топ-менеджера конструкторского бюро машиностроения, которое разрабатывает ракеты комплексом «Искандер», «Верба», «Хризантема». Об этом сообщают российские телеграм-каналы. По их данным, ФСБ удалось предотвратить покушение и даже задержать исполнителей. Задержаны 23-летний Деннис Кайзер и 21-летний Шандро Шишков получили через интернет заказ совершить подрыв автомобиля заместителя директора оборонного завода. Силовики взяли их с поличным в момент закладки взрывного устройства под водительское сиденье внедорожника «Девяткова». В настоящее время подозреваемые дают показания. Шишков в 2021 году был судим за разбой. Однако позже информацию, связанную с Девятовым, телеграм-каналы почистили. По какой причине – непонятно. Официально в России также не подтверждают смерть Михаила Шацкого, заместителя генерального конструктора ОКБ «Марс». Но до сих пор ни сам Шацкий, ни его родственники на звонки российских журналистов не ответили. Напомню, 10 декабря о стрельбе в Кузьминском лесопарке в районе Котельников в Подмосковье сообщила РЕН-ТВ. В сети появилось видео медиков, которые спешили на место происшествия. Источник РЕН-ТВ сообщил, что стрелок с места происшествия скрылся, а речь идет о заказном убийстве. Позже по фото трупа опознали инженера Михаила Шацкого, а журналисты по геолокации установили, что убийство произошло в 10 минутах ходьбы от дома кандидата технических наук. Мы сделали режим, который позволяет обозревать полностью небесную сферу. То есть телескоп разворачивается одновременно по двум осям. И в течение нескольких месяцев полностью обозревает небо. На этом сентябрьском видео новостей от Росатома Михаил Шацкий появляется в сюжете о российской обсерватории «Спектр-РГ», которая провела в космических пространствах 5 лет. Шацкий преподавал в Московском авиационном институте на кафедре бортовой автоматики беспилотных космических и атмосферных летательных аппаратов. Он также работал начальником отдела в конструкторском бюро «Марс». Это базовое предприятие кафедры и находится в подчинении Ростеха. На КБ разрабатывают систему управления для Х-55, Х-59 и Х-101. По данным источников, Шацкий модернизировал крылатые ракеты Х-59 «Овод» до уровня Х-69 и внедрял новые беспилотники, которые позже убивали украинцев. Заменить его будет на такого же уровня тяжело, если не практически невероятно. Поэтому в любом случае для Украины это достижение. То есть нет большой головы, нет большого чистого ума, который может направлять свои знания, свои умения в плохую сторону. Это создавать оружие, убивать украинцев. Это не внутренние разборки. Внутренние разборки, как правило, заканчиваются, не как правило, а всегда заканчиваются посадкой какого-то неугодного ученого в СИЗО и потом получение судебного приговора, там 15-20 лет тюрьмы. Здесь он был уничтожен. Впервые ракету Х-69 россияне продемонстрировали на форуме «Армия» в 2022 году. Она запускается из Су-57, имеет дальность до 300 километров и боевую часть весом 300 килограмм. Таким боеприпасом армия РФ атаковала в апреле этого года Трипольскую ТЭС. Несколько ракет были сбиты на подлетах к Киеву. Военные блогеры показывали фрагменты и даже эвакуацию подавленного боеприпаса силами МЧС. Кроме обычных Х-69 против украинцев, российские военные использовали крылатую ракету также с кассетной боевой частью. Анатолий Храпчинский, авиационный эксперт, заместитель директора украинской компании по производству средств РЭП, присоединяется к нашему эфиру. Анатолий, здравствуйте. Добрый вечер. Ну, интересно услышать и ваше мнение. Насколько жирной целью был этот Шацкий? Вот в ваших кругах профессиональных вы о нем что-то слышали до его смерти, да? И сколько еще подобных военных законных целей нам бы как бы рассматривать на сегодняшний день? Безусловно, нужно говорить о том, о чем я, в принципе, постоянно говорю, что весомой целью для Украины есть производственные возможности Российской Федерации, непосредственно цеха или же НИИ, так званые, где находится рабочая конструкторская документация, где находятся эталонные зразки, образцы вооружения, либо же каких-либо изделий. Потому что, в принципе, потеря такого потенциала существенно сократит возможность производить данный тип вооружения Российской Федерации. Давайте вернемся к тому, что Россия до сих пор не может возобновить производство самолетов Ту-160
потому что утеряна полностью вся рабочая конструкторская документация, все, что связано с возможностью производства данного типа самолетов. Более того, утеряна технология сварки, вакуумной сварки титановой балки, которая, в принципе, создает и держит весь этот самолет. То, что Россия показывала свои там какие-то достижения, выкаты новых самолетов, это была все модернизация, либо сборка на существующих, оставшихся после развала Советского Союза деталях. Поэтому, если мы говорим, допустим, о таком инженере, который существенно вкладывал свои знания в модернизацию таких ракет, как Х-101, Х-59, давайте начнем с того, что очень много технологий в Х-101 за время войны полномасштабного вторжения появилось, потому что были некоторые проблематики, которые не позволяли работать активно данными ракетами, и Россия активно искала решения, и благодаря таким инженерам находились. Давайте вспомним еще очень важный элемент, что хочет Россия. Россия хочет создать ракету, которая бы запускалась бы с-под крыла тактических самолетов, то есть это самолеты Су-57, Су-35, Су-30. И дальность этой ракеты должна быть до 1000 километров. То есть, в принципе, весь мир имеет такие ракеты. Если мы говорим, там, допустим, тот же Shadow, 560 километров, в принципе, по некоторым показателям мы можем говорить о том, что он может работать на 980. JASSM, которая может работать под крыла F-16 на расстоянии там, 980 километров. Россия мечтала создать такую ракету. Давайте вспомним визит министра убийств Шойгу, когда на тактическое ракетное вооружение в подмосковном Королеве, когда ему показали ракету Х-69 и сказали дальность ее, он сказал, этого мало, вы же знаете нашу проблему. А проблема, получается, заключается в том, что для того, чтобы делать массированные обстрелы Украины, им необходимо поднимать стратегическую авиацию, которую они не строят, и то есть которой ресурс уже в принципе, можно говорить, что истощен существенно. Мы видим это по количеству самолетов, поднимаемых в небо, и количеству запущенных ракет. Запускает ракеты, которые в принципе могут лететь на расстоянии там, 5000 километров, там, 2500 километров, они запускают их по целям, по которым можно было бы работать там, ракетами средней дальности до 1000 километров. То есть это дорогостоящее удовольствие, которое Россия вынуждена делать, потому что и продолжает дальше терроризировать мирное население Украины. И тем не менее, то есть они сталкивались с необходимостью создания ракеты, которая позволила им работать на глубину до 1000 километров. И, как видим, то есть непосредственно Шацкий был задействован в этих, скажем так, задачах по модернизации. И, естественно, потеря такого инженера приведет к серьезной загрузки и проблематики в производстве дальнейшем или модернизации каких-либо крылатых ракет, которые использует Российская Федерация. Давайте вернемся к тому, что у них сейчас есть уже проблемы, потому что мы видим за последние массированные обстрелы, это появление и старых советских ракет Х-55, и ракет Х-101 со старым советским двигателем от ракет Х-55 РДД-50. То есть это показывает определенную проблематику и, в принципе, необходимость в поиске таких инженеров. Ну а если копнуть глубже, давайте начнем с того, что, в принципе, после развала Советского Союза большое количество инженеров выехало за пределы Российской Федерации. Уехали в Штаты, уехали в Израиль, где продолжают работать, и продолжали работать, и продолжали делиться своими знаниями. Россия в свое время потеряла большее количество дорогостоящих умов, даже потеря, грубо говоря, взаимоотношений с Мотор Сичу и Сыченко Прогресс, с Южмашем, видите, какие последствия были для ракеты «Сармат», когда она разорвалась непосредственно в шахте. То есть это показывает определенные проблематики. В принципе, о чем я говорю, что нужно устранять инженерный состав, который производит оружие для убийства, и непосредственно бить по производственным возможностям для того, чтобы сократить возможности и потенциал Российской Федерации производить вооружение. Ну, возможно, печальный конец этого Шацкого, он сподвигнет и еще там какую-то часть их ученых и разработчиков тоже эмигрировать, если они, конечно, сейчас могут себе это позволить, если для них персонально граница не закрыта. Хорошо. Тут проблема заключается в том, что если мы говорим, то есть, в принципе, те, кто мог эмигрировать, те уже эмигрировали. Ну, В а эти принципе, уже, когда наверное, в началось заложниках полномасштабное остаются. вторжение, да, а это оставшиеся в заложниках или истинные путиновцы, которые верят в пропаганду, на которой они выросли. Проблема в том, что сейчас Путин пытается создавать так называемые технологические парки, в которые будет приходить молодежь,
которая выросла на путинской пропаганде, которая кроме Путина и Медведева частично не видела больше никого из президентов, Мгм. и у которых есть, в принципе, доступ к техническим литературе, технической документации, которая, в принципе, в свободном доступе есть. И мы сами используем западную литературу для некоторых там знаний. Но, тем не менее, мы говорим о том, что, в принципе, мы видим попытки работы в области беспилотных систем, они активно это начинают, скажем так, лоббировать. И это есть проблема, и поэтому я всегда говорю, что 25-й год для Украины будет решающий для того, чтобы нарастить свои возможности и не дать России нарастить, скажем так, свои. Так, от проблем с ракетами давайте перейдем к их проблемам с дронами. Вот последняя даже атака на Украину показала, возникает вопрос, куда делись 105 дронов, запущенных на территории Украины. На сегодняшний день, мне кажется, уже очевидно, что украинские средства РЭП и РЭР очень сильно прогрессируют. Подтвердите ли вы это, да? И возможно ли, что в скором будущем российские дроны, ну не то чтобы не перестанут быть проблемой для украинской ПВО, но эта проблема значительно минимизируется? Она и сейчас перестала быть существенной проблемой. Проблема заключается в том, что запускается большое количество воздушных целей. Тут я бы сказал, что некоторые цели, если мы говорим, допустим, о тех же пародиях, о тех же Герберах, они не несут какого-либо взрывоопасных веществ. Это нагрузка для средств противовоздушной обороны, потому что это объект в воздушном пространстве, который, чужой объект, грубо говоря, и его нужно уничтожить. То есть, поэтому это является нагрузкой. В принципе, противодействие против всех этих пародий, против этих Герберов, на самом деле очень хорошо работают средства радиоэлектронной борьбы. Сложнее работать с дронами ударными типа «Шахед», потому что Россия активно модернизирует их, постоянно пытается что-либо изменить, добавить, для того, чтобы средствам РЭП было тяжело работать с ними. Но, тем не менее, в принципе, то количество, тот инструмент, тот подход, который используют сейчас украинские инженеры и инженерки, разрабатывая новые решения, позволяет нам все-таки сокращать существенно возможности врага для того, чтобы наносить удар. Поэтому, в принципе, вот эти все локационно потерянные шахеды, дроны, это все то, что, скажем так, поддалось средствам РЭП, и из-за того, что в попытке постоянного поиска и детекции себя по навигации, то есть привязаться где-либо, находятся между областей, либо же вылетают с Украины, вырабатывая топливо и застревая в деревьях, падая в поля. То есть достаточно много видео таких уже. Ну, тут хочется спросить, а как у россиян обстоят дела с украинскими дронами в их небе? Ну, я бы сказал, что у нас есть видение того, что, видение проблемы. Мы понимали, что, в принципе, Россия пойдет по нашему пути и будет создавать мобильные группы, будет создавать инструмент противодействия нашим дронам. Поэтому мы сейчас чаще видим предложения от украинских инженеров, от украинских компаний. Это дроны на реактивной тяге, мы видим направление ракетного производства, потому что есть необходимость в увеличении скоростей, есть необходимость в увеличении полезной нагрузки, потому что все-таки 450 килограмм полезной нагрузки намного лучше отрабатывают, допустим, по тем же объектам производства, потому что если мы говорим, допустим, о складах либо нефтебазах, там, конечно, там для подрыва, скажем так, и так взрывоопасных веществ достаточно небольшого количества нагрузки. Но при этом, если мы говорим про производственные возможности, технические части, допустим, на аэродромах, которые занимаются обслуживанием самолетов, тут нужно больше полезной нагрузки. И поэтому мы сейчас активно, инженеры сейчас активно, и украинские компании активно занимаются именно производством дронов на реактивной тяге для того, чтобы увеличить и скорость, и увеличить непосредственно полезную нагрузку. Но, безусловно, нужно сказать, что Россия пытается противодействовать. Мы видим уже не только перехват, допустим, за счет стрелецкого вооружения, но и попытка привлечения систем противовоздушной обороны. Понятно, что большая часть систем противовоздушной обороны Россия все-таки передислоцировала на временно оккупированной территории Украины, потому что она
пытается создать какую-либо защиту для воздушного пространства, чтобы мы не получили паритет и не смогли закидывать россиян так, как россияне закидывают нас кабом. Но тем не менее, я бы сказал, что ситуация заключается в том, что нам важно сейчас разрабатывать орудие, которое бы работало на глубину до 1000 километров на реактивной тяге для того, чтобы нанести стратегические потери и стратегический проигрыш Российской Федерации. Ну и последний вопрос. Вернемся к защите украинского неба. И силы обороны отмечают отличную работу F-16 во время последних массированных атак Украины. Какую роль сейчас в защите ПВО выполняют F-16 и их новые партии, насколько они усилят охрану нашего неба? Ну, давайте начнем с того, что, в принципе, мы практически имеем одну эскадрилью F-16 по натовскому стандарту, это 18-21 самолет. Я бы сказал, что, в принципе, если мы говорим о функциях данного типа самолетов, то изначально говорилось, что первая партия или первая эскадрилья, которая будет получена Украиной, она будет привлечена исключительно для защиты воздушного пространства, то есть это будет авиационной составляющей противовоздушной обороны. И давайте вспомним выступление Зеленского, когда было обозначено, что некоторая эшелонированная система противовоздушной обороны Украины может разрастись на больше, скажем так, областей Украины. То есть мы говорим о том, что с появлением большего количества самолетов может быть увеличение, допустим, областей, где будет авиационная составляющая для перехвата ракет крылатых в большей мере. Опять же, нужно говорить о том, что есть необходимость в работе данного типа самолетов, и он был бы более эффективен для работы по прифронтовой, по приграничной зоне. Но тут нужно понимать, что есть необходимость в ряде сопутствующего вооружения, которое мы должны получить и которое мы должны усилить. Мы должны признать, Константин, что мы здесь зависим от наших партнеров, от их видения там, красных линий и так далее. Но уже радует то, что F-16 смогли усилить противовоздушную оборону Украины. И за это спасибо нашим партнерам. Спасибо вам огромное за то, что нашли время для этого общения. Анатолий Храпчинский, авиационный эксперт, присоединялся к нашему эфиру. До новых встреч.